Последних надо как-то вот, хоть что-нибудь хоть рассказали, но не спели, но хотя бы рассказали, вот, помнят ли они ямщиков, кто вот у них в округе там ямщиками были, где был постоялый двор, где меняли лошадей, вот это же очень нужно знать вообще. Когда вот мы проводим мероприятия, есть у нас видео, где вот это, Лена вот идет, и один ямщик вот едет, едет, вот одна лошадка едет. Я смотрю, всегда меня вот так схватывает, я не могу, вот я представляю, вот мои предки очень долго там, их же отправляли, вот обязательно должен быть сын. Вот Соловьев приехал с 3 сыновьями. Вот, Прокопий приехал с 1 сыном, вот родил, потом еще 11. Ну, вот все приезжали с сыновьями, чтобы продолжатели обязательно были. Не пускали там одного там какого-то Ваньку, да, и чтобы он вот это дело продолжил дальше. Вот это настолько вот все-таки они умные были, да, в России. И я всегда вот, они скорее всего приезжали по воде летом. Ага, их отправляли, ну да, Киренска, наверное, потом уже на плотах, может быть, на еще на чем-то, вот, до места, где они должны были станки устанавливать. И я представляю первую зиму. Насколько вот они, наверное, были ошарашены тем, какая у нас зима. И вот река вся примерзла, они не знали, наверное, как это в этой мерзлой реке добывать рыбу, да. Ну и хорошо, рядом были якуты, они вот этому научили. Научили им, как жить, как вот эти жилища свои немножко, вот, чтобы потеплее стало. Ну, потом русские свои дома начали строить, они в избушках жить, да, или вот даже, говорят, в землянках жили. В землянках жили, говорят. Это же страшно. Ну и вынужденно они уже во 2-3 поколении начали говорить на якутском языке. Наши бабушки вообще не знали русского языка. Они вот разговаривали, ну, на ломаном якутском, но на якутском. И вот язык они сохранили именно в песнях. Вот эти песни они спевали и спевали из века в век, и они сохранили вот в этих хороводах, вот этих песнях, они русский язык. А так бы вообще вот это потерялось бы, они непонятно кто были бы. Там потерялся язык. Это такие, как своего рода тоже свой такой клан был, белый. А башенные крестьяне другие, они вот сеяли, все, налог все сдавали, конечно. И вот когда я в первый раз приехала в Синск, когда я сказала, в 1987 году я приехала в Синск и впервые узнала, кто такие ямщики, кто такие пашенные. Ага, вот. И сразу отметила, между разговорами общалась, жила в якутской вот этой семье, поэтому я сокрыла, это якуты была. Вот. И они, оказывается, на своих просто вот между собой, когда что-то говорят, я с кем-то познакомилась, и с кем-то познакомилась с парнями. И когда я говорю, так это же ямщики. Ямнер. Ага, ямнер, уже с таким этим, вот, оказывается, вот такие конечно, они же жалования получали. Да, потом им вот это, эти тулупы, они им привозили и это дарили, выдавали. Ага, поэтому они как-то привилегированы. Да, и дети, видать, тоже остались вот так вот, здесь работать. Так вот они были. В то время это, наверное, было очень-очень даже это хорошо, когда вот тебя, то, что ты заработал, все у тебя остается. Не платишь ради налога, ты не пашешь там. То, что ты заработал, все остается в семью. Это было очень-очень. Я же вам еще привезла книги, которые с Кулаковского перевели на разные языки. У нас читают народы. 16 народов читают стихи Кулаковского на своих языках. Тоже вот, если вот использует это. Ну и русско-якутский разговорник. Пусть тоска берет, да, далеко милой живет, далеко, далече, на той стороне. На той стороне
к Минскому тракту тоже поют, бабушки поют эту песню. Вот вчера мальчик сидел, он почему-то эту песню так прямо подпевал, прямо в слово, да? Ага. Молодой чуманчик, чего зажурился, чего зажурился, из дорожки сбился, чего зажурился, из дорожки сбился. Дядька с мамкой померли, а я не женился. Видели в якутских фольклор суконных? Вот здесь и вот здесь вот такая торчит. Видели? Да, да. Вот здесь всех вот такая. Я всегда думала, я же сама была студенткой, то ли дизайнером, я работала на докторской работе у кого-то там, сейчас она, потом скажу кто, и Светлана Мария кандидатская, и она открыла мне тоже глаза, альбом достал из библиотеки, им же дают, а нам такие книги не достаются. Оттуда я срисовывала вот эти вот костюмы якутские, и вот это пальто, когда я увидела вот это вот, и я думаю, зачем это вот так вот делали, да? Может, из-за Сергея вот это, всегда вот так думала, ну почему, откуда вот так, ну взять вот самое пустить, потому что мех же, сейчас я точно знаю, это пришло от русского, от русской одежды, называется планиток. Вот это суконное, а сукно принесли в Якутию, почему-то их и так и называли якутов, суконники. Об этом мы тоже недавно узнали, а вот тоже, это якуты сохранили, да, себе? А Диана суконник Тарген. Не законники, а суконники, потому что они принесли сукно, одежду суконную, потому что они пришли позже, правильно, после казаков, пашенных крестьян пришли имщики, третье поколение. Они были более такие вот так, как одеты. И вот, они меняли одежду. Ни у кого же денег нету, тем более у якутов, правильно, так в то время. На мясо, на масло, и вот то, что свою одежду им давали, а взамен брали оттуда мясо и масло. Например, примерно вот так. Меняли. Слово «менять» в якутском слове сохранилось как «менейдехин». Сохранилось, слово даже сохранилось. «Менейдехин». Тут «менейдехин» оказывается «менять». Слово, чисто русское слово. Вот, менялись. И оттуда, естественно, вот это сукно, наши якутские мастерицы, какие польты, да, сделали, но вот она же должна сохранить ширину, они же все равно садятся, и вот все так, как искусно, да, вот мастерицы, оказывается, были того времени. Вот они вот так вот тоже складывали, и получилось вот такое вот якутское польто благодаря русскому понитку. Вот такая вот была старину, вот эта историю, если одежды посмотреть. Ага. Головные уборы. Головные уборы, платки. Вот платок, у нас два платка. Видите, да? Белый платок у всех есть. И верхний это рабочий платок. Вот мы с вами. Если я сейчас иду, например, в церковь мы пойдем, я верхний снимаю, кладу на плечо, и с белым платком я подхожу не с улицы платком, который вот так тоже нельзя. Вот белым платком подхожу и вот это вот все свои эти молебны я делаю. Так, теперь иду домой. Дома с этим платком я что-то делаю на улице, но домой захожу, если я муку беру, все равно муку сразу же каждый день женщина пекла, правильно, женщина. Вот этот платок обязательно снимает. И только с белым платком она все вот это. Костюм, она, конечно, она отличается сценический костюм, когда мы должны, если вот ансамбли, да, вот выступают и оценивать, всегда обязательно есть сценический, который людям когда смотрят, было весело, красиво, правильно? Такой тоже, естественно, можно, чтобы блестело, что-то такое яркое, атласное, там все бархаты. А аутентичность тут уже другое, конечно. Да. Там две разные категории. Вначале мы вышли вот в таких костюмах, и всем не понравилось. Они подумали, что сильно темно. Вот ага. И вот, она не яркая, правильно? Да, и сразу, а что такой костюм шили, да? Но сейчас смотрите, как это приятно, прекрасно, да? Потому что действительно мы думаем, что наши бабушки чистая ямщицкая. На последнюю пятерку найму тройку лошадей. На последнюю пятерку найму тройку лошадей.
лошадей. Дам я кучеру на водку, погоняй, брат, поскорей. Дам я кучеру на водку, погоняй, брат, поскорей. Тройка скачет, Ваня пляшет, ямщик песенку поет. Тройка скачет, Ваня пляшет, ямщик песенку поет. Ваня к дому подъезжает, колокольчик день-день-день. Ваня к дому подъезжает, колокольчик день-день-день. Мать Ванюшу повстречала, начала его бранить. Мать Ванюшу повстречала, начала его бранить. Ах ты, сукин сын, бродяга, куды денежку девал? Ах ты, сукин сын, бродяга, куды денежку девал? Я ни в карты, ни в бильярды, я с девчонкой прогулял. Я ни в карты, ни в бильярды, я с девчонкой прогулял.